отъехав от поселка 2 километра, здесь по дороге прошли пару лосей. Зачем далеко в тайгу ехать, когда можно рядом с деревней посмотреть следы? А хорошо им идти по дороге, не проваливаешься, и наст ноги не шоркает, не трет. А здесь вот такой вид нашей таежной речки, речушки. Уже не зимний вид, а вода сверху льда стоит уже. А дорогу постоянно заваливает падающим сушняком. Давно ли я здесь проезжал? Неделю назад. А опять завалило. Без бензопилы никуда. Никуда. А ехать так легонько хорошо. По насту. Как будто по асфальту городскому. Практически даже следов не остается от снегохода. Но такое ненадолго. Приветствую, друзья! Сегодня у меня поездка в лес. Да, сегодня у нас 29 марта. Приехал я на первый солонец. Еду для того, чтобы добавить в солонцы соли и поставить фотоловушечки, чтобы поснимать в весеннюю распутицу лосей. Здесь я не был уже, наверное, 2 месяца. Да, с января, февраль, март. Уже больше даже 2 месяцев. Ну вон, на осине вижу обглодано. И следы такие чуть заметные есть. Но это, возможно, даже ходили они 2 недели назад. Эти следы. Что вот? Вытоптано. И соли нет. А когда я последний раз был, по-моему, я даже показывал обои солонцы. Здесь в пнях была полная таблеточка целая лежала. А вот сейчас только кусочек выкинули. Съели они. И корыта были. Вот. Тут, ну, сейчас тут не видно. Возможно, в корытах что-то есть. Раздолблю, посмотрю. Вот сейчас добавлю соли сюда и поставлю фотоловушку. Вот раскопал. В этом корытце нету соли. И в пне нету. А в этом вот осталась соль. Вот сейчас я ее переложу в это корыце. То есть, если придут 2 лося, чтобы они друг другу не мешали, подальше были. А в это положу вот такую таблеточку. Вот и пусть едят. На месяц им хватит. Примерно через месяц приеду, чтобы посмотреть. Тогда привезу еще, добавлю соли для лета им. И заберу фотоловушки. Это будет примерно через месяц. И вот тогда уже после 1 мая вы увидите это видео. Сейчас устанавливаю фотоловушку. Все, фотоловушечка установлена. Пусть глядит она, смотрит, кто здесь будет за
текущий месяц. И будем смотреть посетителей. Я думаю, что будет интересно. Ну а сейчас еду ко второму Солонцу. Я его называю основным, потому что там, тут всего метров 400 до него, но там всегда больше лосей. Почему так? Ну, кто его знает. Там, видать, ближе из тайги. Здесь я как бы вроде как еду в глушь. Сюда выходят, а там больше их. Бывает. Ну ладно, едем дальше. Вот и второй Солонец у нас. Сейчас посмотрим. У нас в этом году ранняя весна пришла. Вот 29 марта у нас хожу как по тротуару, по насту. Последний раз, когда я был, вот эти осины не были обглоданы. Только чуть-чуть там кое-где. А сейчас обглодали все за 2 месяца прошедших. Здесь они хорошо потрудились. Даже видно, лежаночка. Лось лежал рядышком с солонцом. Вот здесь тоже лежанка. Ну и в солонцах наверняка нет, здесь вот есть маленько соль, осталась. В этом корыте ничего нету. И в этом корыте маленько есть. Вот практически 2 таблетки, это почти 10 килограмм, они тут слезали за 2 прошедших месяца. Хотя следов свежих нету. Сытые они, всю зиму ходят потихоньку, лижут, как захочут, придут. Вот я пока ехал из дома, я видел в 3 местах свежие лосиные следы. 2 лося подошли практически к самому поселку, шли по дороге, наверное, километра 2. И где-то там, наверное, на реке они остались. Вот так вот. Ну что, сейчас добавляю соли, ставлю фотоловушку и пусть питаются. Вот одну такую таблеточку 5 килограмм и пакет рассыпной засыплю. И в 3-е корыто. Ну, я думаю, что хватит. Хватит им этого, по крайней мере, на месяц. Сейчас установлю фотоловушечку. Вот, наверное, на той вон березке. Там у меня раньше стоял. Все, готово. 2-я фотоловушечка. Пусть нам снимает она. Вот до солонца здесь метров 7. Метров 7-8. Я думаю, что эта фотоловушка очень чувствительная. Вот та первая, та меньше как-то улавливает. А это очень хорошо.
новое, хотя одинаково они называются. Селок С-308. Это с буковкой В, а та без В. Вот вся разница в них. Ладно. Попроведывал. Сейчас поеду обратно. Надо где-то будет чагу еще срубить. Увидеть. По пару километров проехал, нигде чаги не увидел. Сейчас пройдусь маленько пешком. Внимательно посмотрю, может, кусочек. Мне много и не надо. Один парочку кусочков небольших бы. На чаек. Тем более ходить-то легонько. Просто как по тротуару идешь по лесу. Красота вообще. На день обещали плюс 10. Так что, может, к вечеру уже держать снег не будет. Бывает, еще сходу чагу и не найдешь. Растет она на больных березах. А где хорошие стройные березы, крепкие, там чаги еще и нету. Ну, вон, кажется, заметил, маленький кусочек есть. Вот он, кусочек чаги. Сейчас главное аккуратненько его надо вырубить. Потихонечку так вот. Тюк. Еще раз тюк. И вот те чага. Ну, прошел метров 400 точно я. Сейчас полукругом обратно к снегоходу. Может, еще одну такую же найду. И мне вполне хватит. Этой вот можно, ну, на 2 месяца хватит пить. Это точно. На 4-5 заварок литровых. Вот так примерно. Я уже не один раз рассказывал, как заваривают, как пьют ее. Так что не будем зря терять время на это. Идем дальше. Вот прошел довольно-таки большое расстояние, а ни одного кусочка чаги больше не вижу. Одну срубил и все. И березник такой, вроде похож, корявый такой. Чага должна на нем расти. А ничего нету. Ни одного кусочка, даже маленького нету. О, хороший бересто для костра будет. Это уже вот снегоход, вижу, он стоит метров 50-60 отсюда. Находился, второго куска чаги не нашел. Ходил и бесполезно. Вот так вот иногда бывает с чагой. Где-то снегоход видел. А, вон он. Метров 50 отсюда.
Сейчас такой костер с гнилушек получится. Жаль, комаров нет, а то бы всех разогнал. Сыроватые, плохо гореть будут, но чайку попить хватит мне. Мне же тут не суп варить. Тут вообще вот гореть не будет, даже тяжелая. Ладно. Попьем еще разок чаек возле зимнего костра. Это уже точно, наверное, в этот сезон зимний последний раз чаепитие такое. С пряничком. Да подбить итоги надо зимнего сезона охотничьего. В целом было все прекрасно. Мяско добыто. Соболя хоть их похуже маленько ловились. Среднего уровня так. Бывают очень хорошие сезоны. Бывают средние. А нынче так, ну, гораздо хуже среднего уровня. Но все равно нормально. Ну, по крайней мере, для меня многие охотники обижаются, что все, бросим охотиться. А мне на пенсии вот так вот хватит. Потихоньку ездишь, время проходит, интересно, природа, свежий воздух. А что еще надо? А ничего больше не надо. И мяско есть. А еще у нас сегодня до сих пор охотничий сезон не закрытый. Я имею в виду не пушных зверьков, а волков. Охота на волков разрешена по всем стандартам до 1 апреля. Тем более у нас в области тут уже и Дума областная намечает и премиальные там хорошие давать охотникам, лишь бы охотились на волков. Одолели они, у нас вот 2-й год уже, прошлый год вообще по деревне ходили, нынче в деревне не заходили, вокруг деревни все. Но одного я добыл, вы видели, я показывал, не знаю, так, какая там видимость была, я его, волка, в Дзене я замулевал, в Ютубе видели, как я его таскал, потел. Ну, всякое бывает. После еще приходили, но добыть не получилось. А в соседней деревне, ну, скажу, там средь бела дня пацан играл дома, рядом с домом, и волк к нему подошел. Ладно, все обошлось, слава богу, без трагедии. Вот так и подумаешь, охотиться нет за ними. Они близко к деревне не должны подходить. Ходи где-нибудь, но зачем лезть к деревне-то? Люди боятся, как смеркается, люди боятся из дома выйти. Это нормально разве? А еще мне пишут, не тронь волков, они вроде там почет и слава им, но это когда в городе живешь и смотришь из окна, с балкона, вот тогда слава. А когда они возле тебя ходят, одно мгновение и нету человека. Ну ладно, так что сейчас до утиной охоты. Это видео вы увидите уже с результатами фотоловушки, наверное, в конце апреля или в самом начале мая, а там будет утиная охота.
Ой, красота. Сидел бы так целый день и пил чай. Ну, хорош, посидели, чайку попили, костер из гнилушек, а все горит и горит. Я уже напился, а вон все горит, не погаснет. Так и поеду. Пусть догорает. Пожара сейчас не будет в тайге. Кстати, нынче в этом году снегу в лесу меньше гораздо прошлогоднего. И весна раньше. Поэтому как бы в летнее время лесных пожаров не было. Очень страшно. Особенно в моих угодьях, где там завалы. Не дай бог засушливое лето и все выгорит. Вместе с моими домиками. Это караул будет. Ну, будем надеяться на лучшее. А сейчас вперед в дом.